Алейкум, Алейкум ассалам, Россиюшка. Так ведь. Мечети строю. Капеллан я. Это. Капеллан. Это. Говорю, капеллан я, мечети строю. Не понимаю. Мечеть, понимаешь? А, ну, я знаю. Строить, а, ты. понимаешь? Строить. Да, строить. Билдинг. Бог, да? Ну Бог, пускай будет да. Бог, я Бог. Это Аллах. Аллах. Да, да, я да, знаю. Да, да. Вот, я строю а, мечети. А, -а, а. Да. В России. В России? Нет. Да. Я не русский. А вы... Бандеровец я. Бандеровец. Бандеровец? Бандеровец, да. А какой город? Белгород. Белгород. А -а -а. Так, Европа, да? Ну, европейская часть России. А. -а, -а. Так сказать, не черноземная. Да, черноземная полоса. А -а -а. Временно оккупированные территории. Ты не понимаешь по-русски, да? Чуть -чуть а, не ты, ты из Казани? Да. Казань? Да. На Татарстане. Да. А сам откуда? Where you from? Да. Узбекистан. Узбекистан? Вот What are you doing in Russia? Білочка весела. 100 гривень для котиків від Білочки. Ладно, я не буду издеваться над тобой. Давай. Я теж бандеровец. Вот и добре. Классный дял. Не буду знущатися. Приветствую вас. Привет. Привет. Откуда будете? Наливаешь, да. Наливаешь, да. Откуда? Белгород. Белгород. А, Белгород? Замечательно. Обычно. Екатеринбург. Обычно. Екатеринбург. Йобург, значит. Йобург, значит. Да, ну, как обычно. Коротко и ясно, да. Не любите Не императрицу. Любите. А Живем потихоньку, слава богу. Как так так у раз. вас там, Белграде. Так, так обстановка. Живет, живем, но не все. Живет, живем, но не все. Я понимаю, сочувствую вам. Понимаешь, фашистующие фашисты фашисты, фашистуют фашисты фашисты. На фашистских фашищинах. На фашистских фашищинах. Ну, вот я всегда, знаете ли, думал о том, что, Это, э, да. так сказать, э, Это, да. Никит, Никита Сергеевич Крущев... Конечно, спасибо ему, который сделал амистию тогда, после смерти Сталина. Вот я думаю, что вся проблема все-таки потихоньку бежит оттуда. Откуда? От от Откуда? Откуда? От Сталина? Нет, а то, что он амистировал тогда людей, и с ними с, ами... с амиссией попали под амнистию тогда украин... украинск... украинские бандеровцы. Mm -hmm. Ну и вот. Ну и, ну, и как говорится, а, как говорится, дело живо. Как говорят, де... как говорят, у нас говорят, дело Ленина живет, да? Ага. Так примерно дело Бандеры, оно постепенно всегда жило на Украине. Ну вот. Делается... Как говорится, чем и закончилось. Единственное, что проблема в том, что мы надо было гасить эту проблему. Даже еще, уже когда была Россия, да, как говорится, ну вот... В смысле, когда была Россия? Не, немножко, Ты имеешь в виду уже после, Союза, ну, что ли? уже после распада Советского Союза, что ли? Ну да, и тогда надо было гасить и в Советском Союзе, и когда, когда образовалось, как говорится, российское государство в этом плане. Ой, батенька, я, бы да? вот я бы не стал так вот брать проблему и, брать, и сужать и ее. Не только в бандеровцах не дело, только. не только. А еще власовцы, ну, красновцы. Нет. Ну, я думаю, власовцы, они, как говорится, были, как говорится, немножко власовец. Савенковцы. У нас был Савенковцы. Повешен или как там он расстрелян, не знаю. Причем при чем тут власовцы? Бандеру тоже ликвидировали? Бандеру тоже ликвидировали. А дело-то власовское живет, ну, как ну, и... Ну, вся проблема в том, в том что когда, когда, когда это, как сказать, Сталин умер и Хрущев помиловал, этих, так сказать, Бандеровцев, я думаю, Он же, же и Власовцев, была, в... до... и власовцев То, помиловал. До... И власовцев То, что ты помиловал. сосредоточился исключительно на Бандеровцев. Он, Он и Красновцев помиловал. Не знаю, может быть и Власовцев помиловал. Я не помню. Помиловал всех, которые знаю, шли по статье «Измена Родины. Из Родины». Да, ну, наверное, скорее ну, всего. Ну, а ты берешь, ну, цепляешься, какой-то кусочек. Ну что то Ну, то, что я знаю, а про Власовцев я, слушай, я не читал, врать не буду. Да у нас да. до сих пор флаг Власовский, о чем ты? Флаг Власовский, о чем ты? Кто, власть Власовцев? Ну, во многом, да. Ну, во многом, к сожалению. А в каком плане она? Да в флаг, флаг Власовский. Ленточка Власовская. Ленточка власовская. Да и Лозунг у нас Власовский? Господи, а вы не думали о том, что... Власовцы, они использовали нас, российский флаг. А мы теперь Власовский о, используем. Мы, как это... А это правда, они использовали. Не знаю, а мы вы, теперь Власовский... Вы немножко используем. врете и немножко утрируете. Не-не-не, я с вами согласен. Власовцы использовали российский флаг Николаевский. Голландский. А мы теперь Власовский. Мы что-то не взяли флаг империи. Мы взяли и Власовский, прицепили к нам. Нахленно. Ну, мы изначально взяли, кстати, советский влаг, свой красный. Где? Да. Он и был. Где? До 91-го. Ну, года. до 91-го. Да, 92-й, по-моему. Да. 91-й, ну точно... что ты? Да, да, Первый. Да, да, ну ладно, 91-й, после. Пусть... Да, уточ... Вот, Тебя как зовут? Будем уточнять. Зовут? Меня Сергей зовут. Ну, а меня Степан. Ну, а меня Степан. Ну. ну. О, о чем говорить, если люди, как говорится, предали родину, Власов? Власов? флаг и тому подобное. Власов, о да. Власовцах я вообще Власов, да. разговоров никогда... Вы знаете, в истории Власовцев я не вижу какой-то истории, о которой можно говорить. Ну ее, как раз это и есть нет, история а, предательства, у нет, про, Серега. У нее нет... Подождите, у нее нет продолжения у Власовцев. Как это нет? У нас Понимаете? флаг Власовский нет. над Кремлем. Ты что, Сережа? Да не надо говорить о том, что... Ты, фото ты, фото. С, ума ты ну, о чем с ума сошел? у нас ленточки на груди 9 мая власовские. 9 мая власовские. Ты что, Сережа? Да ты откуда? Что, Сережа? Ты немножко я проснись. Немножко... я же вам говорю о том, что... Изменника Родины. Использовал этот флаг. Использовал. А мы теперь цели. используем власовские в своих целях. И вы и вы, своих... и вы, и, вы, и вы, дорогой мой, считаете, что... Это предательство Сережа. Это Власовский флаг. Но вы знаете, вы, во-первых, врете. Как это я вру? Ну, даже. как это я вру, Сережа? Посмотри. Власов использовал влаг, флаг империи Российской, Николаевской. А теперь мы используем этот флаг Власовский. Давай свастику использовать, что ли? Гитлер же ее испортил. Но ты же говоришь, что... Мы используем Власовский флаг. Да. Это же твои слова, правильно, а не так, мои. Сережа, так идеология же у нас Власовская, Сережа. Понимаешь? Власовцы использовали флаг, правильно? Так у нас идеология есть. сейчас ты приобулся и говоришь, что они флаг использовали. нет, ты уже Ты не понял. Что, ты чему? не понял меня. Ну, ты говоришь, предали родину. Из наших персонажей, которые мы с тобой только что обсуждали, всех, родину предал только один. Власов Бандараш родину не предавал. Он же ж не был советским человеком. Советским человеком. Как он Ой, мог он нас предать? Он не был даже украинцем? Как он мог нас предать, если он не был гражданином СССР? А Власов предал. Он не был Вот что надо обсуждать. Вот где, вот где, Сережа, главный корень наших проблем. Я думаю, что не Власовец корень наших проблем. Да нет, Сережа. Вот да, это предательство, которое мы оправдываем. Ты в виду, что... Сереж, да ты ты сначала. ты же не даешь мне сказать ничего, Сереж. Я понимаю, что ты выпил. Боюсь, что ты ну, ты ну, ты ну ты дослушай. Основной, основной корень, корень наших проблем корень наших что мы сейчас под бомбежками моего города изыскиваем э, какие-то ну, семечки, ну, пылинки в глазах э, нашего противника. А в своем мы бревна не замечаем, Сереж. Вот предательство, укоренившееся в нашем народе. Локотская республика была ж не на Украине, и не в Белоруссии, и не в Литве, Латвии, и не в Эстонии, и не в Грузии, а у нас в России, и под Москвой, под самой, Сережа, под Москвой. Под Москвой. Немцы ж даже гауляйтера да, не назначали, гауляйтера. Самоуправление, самоуправление устроили сережа кончился кончился сережа это <сих> <сих> лайк друзья коротенький але дієвий и э, эффективный лайк и мне кажется, достаточно эффектный